среди тысячи длинных гудков, миллиона обрывистых фраз, среди стука чужих каблуков я услышала в первый раз. В этом мире среди суеты, среди сотни угрюмых лиц, я сумела тебя найти, научилась жить без границ. Мне не надо другого счастья, только бы обнимать тебя. Пусть учится в окна ненастья, в моем сердце хватит огня. Мне не надо других подарков, только видеть улыбку твою. Пусть сияет, как солнце, ярко, когда рядом ты, я в раю. Мне бы только видеть в окошко, как домой возвращаешься ты. Мне бы заметить, как понемножку постареют твои черты. Мне бы чувствовать на рассвете, как ты ищешь мою ладошку. Мне бы сказать потом нашим детям, что ругались мы понарошку. Мне бы ждать тебя поздним вечером, слышать стук поворота ключа. Понимать, что бояться нечего, лишь коснувшись родного плеча. Мне бы в сутках чуть больше времени, чаще видеть твои глаза. Говорить без усталости, позабыв про свои тормоза. Слишком долго я жду момента, чтобы сказать эти несколько слов. Но любви не нужны монументы, когда это, конечно, любовь. Любовь, ведь это еще не повод, не дар, не судьба и не знак. Любовь, когда кто-то до боли дорог, и не важно, какой зодиак. У меня есть одна причина не замечать никого вокруг. Ты самый лучший мужчина, учитель, помощник и друг. Я люблю тебя, милый, слышишь? Сотни раз я тебе повторю, и 101-й не будет лишним. Я люблю, я люблю, я люблю. И с надеждой в небо глядя, прошу о счастье большом. Господи, пусть у него сегодня будет все хорошо.